Здравствуйте, меня зовут Владимир Соколинский, вы на канале Хроническое здоровье, и сегодня говорим о том, что делать, если долго не проходит кашель. Те, кто живут в Петербурге, в Москве или в других крупных городах, сейчас могли бы уже сразу написать в комментарии, ну что делать, идти к врачу. И кажется, что это так очевидно. Но на самом деле очень многие люди, которые ко мне обращаются, они из небольших городов. И либо до врача очень далеко, либо к пульмонологу, конкретному специалисту по дыханию, по болезням органов дыхания, записаться можно через месяц, а о таких идеях, чтобы там делать какие-то сложные исследования, вообще разговор не идет. Есть еще категория людей, которые живут в Европе. Как ни удивительно, то есть, я понимаю, что не верится, но это опять же так. Там вот такие симптомы, как долго не проходит кашель, лечат на самом деле парацетамолом. И тоже, если вы попросите сделать вам компьютерную томографию, вдруг у вас вот что-то там страшное, скорее всего, не найдете понимания. Поэтому, если это острое состояние, это к врачу. Сейчас мы говорим, а что делать, если вот у вас не нашлось взаимопонимания с врачом, то есть то, что вам посоветовали, не работает, но все-таки понятно, что у вас не пневмония сейчас, не туберкулез, не развилось там какое-то очень страшное состояние, а просто вот это вот периодически бывает и долго не проходит. Здесь надо понимать, что натуропатия, она всегда влияет на причины. Поэтому давайте сейчас просто прикинем, поразмышляем вместе, что бы это могло быть, и в зависимости от ситуации, что можно сделать, как можно уточнить диагноз, и, может быть, в каких-то случаях вы все-таки пойдете к более специализированному просто врачу, чем только будете ждать пульмонолога очень долго и мучительно. Либо сможете за это время что-то сделать дома и уже просто проверите то, к чему мы с вами пришли, и уже и ходить никуда не нужно будет. Все пройдет. Кашель – это в любом случае, когда организм от чего-то хочет избавиться. То есть это может быть либо физическое, либо химическое, либо эмоциональное. Обратите внимание. Об этом мы тоже сегодня поговорим. Физическое, тут все просто. Если вы работаете на военном производстве или красите сейчас квартиру, то, скорее всего, конечно, раздражающий фактор отсюда. Нужно просто его исключить и проверить. Если все пройдет, значит все нормально. Что касается раздражения химического, вот тут сложнее. Это, например, даже может быть и раздражение внутренними токсинами. То есть не надо забывать, что бронхи – это орган выделения. Через бронхи выделяются также вещества, которые организму не нужны. И в бронхах могут жить бактерии, которые тоже выделяют токсические вещества, которые раздражают слизистую. То есть здесь надо посмотреть, какой кашель, сухой или мокрый, влажный, сухой или влажный. Если кашель влажный, значит там идет слизеобразование. Первое, что делаем, смотрим на питание, убираем мучное, сладкое молоко и смотрим, если за несколько дней кашель ушел, значит, есть большая вероятность, что тут проблема идет у вас от питания, и, значит, 100% автоматом еще есть проблема в кишечнике. То есть, если знаете, что кашель такой вот влажный, утром просто откашливаетесь, никак не связано это с курением или каким-то другим таким фактором раздражающим, при этом еще проблемы с кишечником, причем неважно, запоры или синдром раздраженной кишки, главное, что есть проблемы с кишечником, то 100% начинаем с питания и нормализации микрофлоры в кишечнике. Я вас уверяю, что эффект будет довольно быстро. Вторая штука аллергическая. Как убедиться, что это кашель не аллергический? Лучше бы, конечно, сдать анализ. Клинический анализ крови, посмотреть уровень эозинофилов. Это натолкнет вас на мысли по поводу вероятности аллергии. Или вы знаете уже, что у вас в принципе склонность к аллергии. Аллергия не исключает, кстати, наличие инфекций. То есть может быть
бронхит с астматическим компонентом, там есть кашель, и он долго не проходит, но там вот раздражающий фактор, аллергию, грубо говоря, вызывают токсины хронического воспаления, микробные токсины. Соответственно, когда вы простужаетесь, у вас усиливается этот кашель, и он как раз долго может не проходить, то есть это месяц, может быть, легко. Что сделать? Ну, во-первых, я вам, кстати, советую подписаться на канал «Хроническое здоровье», потому что вот сейчас я вам посоветую как раз перейти по ссылке в описании видео на видео, посвященное астматическому бронхиту, и там вы увидите подробную информацию, что делать в вашей именно ситуации. Если вы точно знаете, что у вас кашель по типу астматического бронхита, или вы, например, столкнулись с тем, что в анализе крови у вас повышенные эозинофилы. Там про натуральные средства при вашей ситуации. Когда еще могут быть повышенные эозинофилы и при этом быть кашель? При паразитарных инфекциях. У меня был недавно случай, когда женщина мне рассказывает, что она кашляла, все не могла понять, почему так долго, и в один прекрасный момент откашляла она целую аскариду. Ужас, да, гадость. И, честно говоря, всегда сначала с недоверием к этому относишься, потому что думаешь, есть люди, которые, просто параноидально боятся паразитов и подозревают у себя их наличие. Но когда вы видите прямо перед глазами червячка, то тут уже не до подозрения, это уже факт. Так вот, аскариды, да, они живут в основном в кишечнике, но в цикле их развития есть такой момент, когда они могут повреждать, выходить через легкое, и вы их можете откашлять. Здесь в этом случае рецепт только один, это нужно, конечно же, использовать противопаразитарные средства, и ваш кашель естественным образом пройдет. Если после приема противопаразитарных средств при подтвержденных паразитах кашель у вас не прошел, нужно помнить, что паразиты могут вызывать сенсибилизацию, то есть аллергизацию организма. Тогда в этом случае имеет смысл очищать кровь. Как это делать? Это можно делать пектином травы Зостера марина. Это специальное такое вещество, аналогов нет. Очищение при аллергии феноменальное. И с помощью этого пектина натуральные средства Зостерин Детокс, Зостерин Ультра в системе Соколинского используется. Вы можете проводить такой детокс. Это снимает аллергены, токсины и со слизистых, это снимает токсины из крови. Вот, значит, мы прошлись с вами по этим видам. Теперь, то, что люди реже знают, это так называемый ГЭРБ. То есть, когда происходит заброс желчи, в результате рефлюкса заброс желчи или заброс желчи, а потом еще желудочного содержимого в пищевод. Это все раздражающие факторы, слизистые пищевода, это не нравится. И тогда кашель, он такой, скорее, похожий на невротический, но он не невротический. То есть он сухой, он раздражающий, особенно когда вы лежите. Если у вас возникает в горизонтальном положении такой кашель, и еще он связан, бывает, с периодическим ощущением изжоги, отрыжки, вот такими вот симптомами, нужно провериться на предмет наличия или отсутствия у вас рефлюкса, так называемого ГЭРБ, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Как это сделать? Фиброгастроскопия. Тут без врача вы, естественно, никак не обойдетесь. Но, по крайней мере, вы можете обратить внимание доктора на то, что у вас сочетание вот именно этих симптомов, и попросить конкретное обследование, вы себе сэкономите много времени таким образом. Все-таки надо поговорить и о эмоциональном состоянии. Потому что часто покашливание, сухой кашель такой раздражающий, он может присутствовать исходящий из верхних отделов и даже где-то из горла. Он может быть связан с эмоциональным напряжением. Это может быть один из симптомов невроза. Как пойти к такому выводу? Значит, чтобы самому себе сказать, что это у меня невроз, а не искать много разных болезней.
Ну, во-первых, конечно, скорее всего, вы уже проходили какие-то обследования, вам сказали, что у вас чистая кровь, нет симптомов воспаления. Кстати, хороший анализ на С-реактивный белок. Он вам поможет понять, есть ли у вас активность какой-то патогенной микрофлоры в организме, в ответ на которую есть сейчас воспаление. Уровень иммуноглобулинов тоже показывает, есть ли у вас сейчас активность воспаления. Это не специфический анализ, то есть он может, конечно, указывать и на наличие каких угодно микробов, то есть у вас инфекция может быть, там, не знаю, в мочевом пузыре или у женщин в придатках, а отнюдь не в легких. Но, по крайней мере, вы будете знать, что воспалительная реакция у вас идет. Нет никаких симптомов. Да, вот вы анализы сдали, и даже, там, например, ФГС сделали, вам посоветовал врач, а у вас все равно вот такие проявления. Я вам советую очень простой тест. Это тест практический, то есть вы сразу же и проверяете, и сразу же, и, грубо говоря, себе помогаете, если все-таки разговор об этом. Учитывая уровень вообще невротизации в обществе, того, какие мы, в принципе, неспокойные, как мы переживаем, как мы плохо спим, не вовремя ложимся и находимся под действием стресса, я думаю, что большого зла не будет. Если вы попьете в течение 20 дней стресс-протектор, например, Биолан, это очень простая штука в использовании, но очень сложная в производстве. То есть на сайте, по ссылке в описании, вы можете почитать, что такое стресс-протектор Биолан. Вы там увидите исследования в том числе, которые проводились на сотрудниках подразделений специального назначения. И это средство из аминокислот и пептидов, которое позволяет защищать нервные клетки от повреждений. То есть это не успокаивающее в классическом варианте, как валерьянка, а это способ такой вот для восстановления уровня, нормального уровня стрессовых гормонов. И на фоне этого, если вы увидите, что кашель у вас исчезает, то значит, в общем-то, считайте, что в результате вашего теста вы опытным путем определили, что у вас проблема была все-таки с эмоциональным напряжением. Ну, еще такой бытовой тест. Попросите кого-нибудь подойти к вам сзади, спокойно, ну, не пугая, да, и плечики вам помять. То есть вы, если ощущаете постоянно напряжение в верхнем плечевом поясе, ну и при этом вы не вывихнули шею недавно, да, нет симптомов острой боли в шее, а вот верхний плечевой пояс постоянно напряженный. Есть очень большая вероятность того, что как раз разговор идет о неврозе. И это один из симптомов. А другой симптом — это как раз вот такой невротический кашель. Очень хорошо это видно у деток. У деток Биолан, если использовать при таком невротическом кашле, то уже буквально через неделю можно заметить эффект. Но, предположим, вы относитесь все-таки к той категории, когда у вас проблемы с пищеварительным трактом. Что тогда делать? Тогда перейти опять же по ссылке в описании, потому что сейчас мы иначе с вами на час лекцию затеем про этот кашель. И здесь работать нужно со снижением давления в брюшной полости. То есть, чтобы у вас из кишечника давление не поддавливало в 12-перстную кишку, не раздражало отделы желудка нижние, чтобы у вас активность иммунитета была на уровне, да, ну как это сделать? То есть это через микрофлору, и через использование растительных волокон, и через улучшение структуры желчи натуральными средствами. Все это есть на сайте. Есть российская система, есть европейская система. В зависимости от того, где вы живете, используйте, пожалуйста, ну, просто технически вам удобно либо ту, либо другую. Если в России, естественно, российскую. Если в другой стране, то есть возможность из Европы заказать натуральные средства. Итак, микрофлора, нормальная структура желчи, уменьшение воспаления, улучшение иммунитета. Потому что, как правило, ГЭРБ сочетается, вот этот рефлюкс сочетается с хеликобактерной инфекцией, с хроническим гастритом. Если проблема связана с хронической инфекцией все же,
Нельзя долго держать хронический бронхит, то есть вот эта ситуация, если у вас на фоне именно бронхита, на фоне какой-то вялотекущей инфекции у вас месяц-два не проходит кашель, это очень плохо, потому что могут развиться бронхоэктазы. Это такие мешочки, в которых скапливается мокрота, то есть, ну, грубо говоря, слизистая становится менее эластичной и выбухает наружу. Не знаю, как сказать человеческим языком, знаю, как только медицинским. Простите. Вот эти вот бронхоэктазы, эти расширения, эти мешочки, это постоянный очаг инфекции. То есть оттуда постоянно будет инфекция попадать и дальше, и циркулировать по организму. Поэтому ни в коем случае нельзя допускать, чтобы у вас 2 месяца кашель не проходил. Все средства, которые вам рекомендует врач, кстати, там АЦЦ, например, чтобы разжижать мокроту, какие-то травяные средства, ингаляции, все это можно использовать, безусловно. Но в этой ситуации, конечно же, я думаю, что в российской системе наиболее эффективно будет использование, например, коллоидного серебра как средство, подавляющего активность патогенной микрофлоры, и одновременно прием нормального пробиотика, причем с цинком, активирующим иммунитет. Это, например, баланса Advanced Probiotic. Плюс к тому улучшение противовоспалительных механизмов. Это омега-3 кислоты, это мегаполинол. Ну и вот обычные средства, которые из аптеки, если вы используете, то что травы какие-то, которые используются при бронхите. Если мы говорим про хронический бронхит или долго не проходящий бронхит и европейский подход, то есть если вы не в России живете, используйте куркуминум. Тут выгода в том, что он и слизь выводит. Это, грубо говоря, такой вариант АЦЦ без АЦЦ. И второе, что он делает, это противовоспалительные механизмы активирует. И третье, что он делает, подавляет активность многих патогенных микроорганизмов, в том числе грибковой флоры. Вирусы долго кашель не вызывает. То есть такого вируса, который бы месяц-два месяца у вас там жил, его просто не существует в природе. Они все короткоживущие. Если у вас на фоне инфекции долго существует кашель, то значит у вас бактерии. Поэтому мы используем что-то, что подавляет их активность и создает им заслон на уровне иммунитета. Вот, наверное, то, что я вам хотел рассказать. Добавить здесь что-то сложно. Самые распространенные причины, такие как аллергия, такие как хроническая инфекция, такие как нарушение эмоционального состояния и заброс желудочного содержимого с рефлюкс-эзофагитом мы с вами разобрали. Дальше, конечно же, имеет всегда смысл посоветоваться. Если вам непонятны были те натуральные средства, вы не запомнили, что я сказал, это неудивительно, я не могу диктовать под диктовку в этом видео, просто вы не будете его смотреть. Поэтому перейдите по ссылке в описании, вы про них прочтете. Если вам по ним нужно посоветоваться, пожалуйста, на каждом из наших сайтов, и российском, и европейском, есть ссылочка на то, что можно задать вопрос, и вам наш эксперт именно по натуропатии, по натуральным средствам посоветует. Мы не ставим диагнозы по интернету, это невозможно. Для этого есть врач. Поэтому я вам подсказал сейчас просто направление, о чем бы вы могли подумать, по каким симптомам, по каким анализам вы бы могли найти именно того врача, который вам необходим. А если вы уже знаете диагноз и пытаетесь лечиться, но не очень получается, я вам подсказал, какими натуральными средствами можно дополнить этот курс. Для того, чтобы он был более эффективный, и вы в кратчайшие сроки избавились от этого кашля, который долго не проходит. Еще раз призываю вас подписаться на канал, потому что как минимум раз в неделю, а то и 2 раза в неделю мы выкладываем новые интересные видео, которые в реальной жизни, судя по вашим комментариям, спасибо вам за них, и оставляйте обязательно комментарии. Отвечаю, стараюсь на них отвечать. Судя по вашим комментариям, они полезны людям, причем в очень разных странах, очень разного возраста, с очень разным набором проблем, потому что я стараюсь вычленять главное. Будьте здоровы, берегите себя. До встречи на нашем канале «Хроническое здоровье».